это загадочный подводный шум, зафиксированный 1 марта 1999 года автономной сетью гидрофонов в экваториальной части Тихого океана. Он характеризуется продолжительным, похожим на стон поезда, звучанием с восходящими и нисходящими тонами. До сих пор происхождение этого звука остается неизвестным, и он считается одним из самых таинственных подводных шумов, известных науке. Существует несколько гипотез относительно источника звука Джулии. Некоторые исследователи предполагают, что он может быть связан с вокализациями еще не обнаруженного вида морских животных. Звук Джулии был зафиксирован сетью гидрофонов, изначально предназначенных для контроля за соблюдением моратория на подводные ядерные испытания. Эти гидрофоны также используются для изучения вокализаций морских млекопитающих и других подводных звуков.